Я ворвался в комнату брата без стука и застыл на месте. Он целовался с мужчиной. Их тела сплетены в страстном объятии. Мое сердце заколотилось, как сумасшедшее. Мир вокруг рухнул в одно мгновение. Но это было лишь вершиной айсберга, правда, которая открылась позже. Разорвала нашу семью на куски. Я всегда думал, что знаю своего брата лучше, чем кого-либо. Мы выросли в маленькой квартире на окраине Москвы, где зимы были бесконечными, а лето — коротким всплеском тепла. Наш отец, строгий инженер на заводе, учил нас быть сильными, не показывать слабостей. Мама, учительница в школе, всегда старалась сгладить углы. Но в нашей семье эмоции прятались глубоко внутри, как снег под толстой коркой льда. Мой брат, Алексей, был младше меня на 3 года. Он был тихим, задумчивым парнем. Любил читать книги и рисовать. Я, Дмитрий, старший, всегда защищал его от дворовых хулиганов. Учил драться и играть в футбол. Мы были неразлучны, как 2 пальца на одной руке. Но в тот вечер все изменилось. Я вернулся домой раньше обычного после смены на стройке. Город был засыпан снегом. Пробки стояли бесконечные. Но я спешил, хотел удивить Алексея билетами на хоккейный матч. Дверь в его комнату была приоткрыта. И я услышал странные звуки, тихие стоны. Шорох одежды. Без раздумий я толкнул дверь и увидел это. Алексей, мой родной брат, стоял на коленях перед незнакомым мужчиной. Их губы сливались в поцелуе. Руки блуждали по телам. Мужчина был старше, с короткой бородой, в дорогом костюме, явно не из нашего района. Я замер. Воздух вырвался из легких хриплым выдохом. Что? Что это? Только и смог пробормотать я. Алексей отпрянул. Его лицо побелело. Дима. Подожди. Это не то. Что ты думаешь? Закричал он. Но его глаза выдавали панику. Незнакомец быстро оделся и выскользнул из комнаты, пробормотав что-то о личном деле. Я стоял как вкопанный. Мир кружился. Гей. Мой брат гей. В нашей России, где такие вещи шепчут за закрытыми дверями, где законы и общество давят на тех, кто не такой. Я почувствовал тошноту. Не от отвращения, от страха. Что теперь? Как сказать родителям? Как жить дальше? Вечер превратился в кошмар. Мы сидели на кухне. Мама готовила ужин. Отец смотрел телевизор. Я не мог есть. Слова застревали в горле. Алексей от моего взгляда. Его руки дрожали. Наконец, когда родители ушли спать, я схватил его за плечо. Расскажи все. Кто он? Как давно? Он заплакал, мой сильный брат, который никогда не плакал. Его зовут Сергей. Мы встречаемся полгода. Я люблю его. Дима.
Я пытался бороться. Но это часть меня. Его слова резали как нож. Я вспомнил, как в школе его дразнили девочкой за любовь к искусству. Я защищал его. Но никогда не думал, что это настоящее. Ночь я не спал. Мысли вихрем кружились: общество, церковь, друзья. В России быть геем значит жить в тени. Законы о пропаганде делают все сложнее. А наша семья? Отец, ветеран, ненавидит этих извращенцев. Мама, верующая, молится за нормальную жизнь. Что будет с Алексеем? С нами? Я решил молчать пока. Но внутри бушевала буря. Это был только начало, я еще не знал, какая правда скрывалась за этим. На следующий день я встретился с Сергеем. Он позвонил Алексею. Но я перехватил трубку. «Нам нужно поговорить», — сказал я жестко. Мы встретились в кафе недалеко от Кремля, где туристы сновали вокруг. Сергей был уверенным. «Я люблю твоего брата». Это не прихоть. Но его слова только разозлили меня. «Ты старше на 10 лет. Что ты от него хочешь?» Он вздохнул. «Дима, это не твое дело. Но если хочешь знать, я женат. Женат. Мой брат — любовник женатого мужчины». Это добавило масла в огонь. Я ушел, кипя от ярости. Дома я конфронтейшн Алексея. Он женат. Ты разрушаешь семью. Он побледнел, я знаю. Но он обещает уйти от жены. Я схватил его за ворот. Ты идиот. Это ловушка. Мы дрались. Как в детстве. Но теперь по-настоящему. Кровь из носа. Слезы. Мама вбежала, крича. Что происходит? Мы замерли. Ложь вырвалась. Ничего. Просто спор. Но трещина в семье уже появилась. Прошли дни. Я следил за Алексеем. Как шпион. Видел, как он встречается с Сергеем в парке. Мои эмоции метались: гнев, жалость, конфужен. Я любил брата. Но это предательство норм. Я обратился к другу, Петру, который работал в полиции. Что делать, если брат не такой? Петр нахмурился. В нашей стране лучше молчать. Иначе проблемы. Его слова напугали меня. А если отец узнает? Он выгонит Алексея. В один вечер отец вернулся пьяным с работы. Слышал. В соседнем доме гея избили. Правильно сделали. Хохотал он. Я посмотрел на Алексея, его лицо было маской боли. В тот момент я понял, я должен защитить его. Но как? Внутренний конфликт разрывал меня. Я начал искать информацию в интернете. Тайна. Форумы. Истории. Многие геи в России живут двойной жизнью. Эмигрируют. Может,
Помочь Алексею уехать. Но это значит потерять брата. Кульминация первого этапа пришла неожиданно. Сергей позвонил мне, нам нужно встретиться срочно. Есть что-то. Что ты должен знать? Я согласился. Сердце стучало. Встреча в темном баре. Алексей не просто мой любовник. Он. Мой сын. Что? Я ослышался. Подожди. Как? Сергей объяснил, 20 лет назад я встречался с твоей матерью. Она была беременна. Но вышла за твоего отца. Алексей, мой биологический сын. Мир рухнул снова. Твист — не просто гей, но и плод тайной связи. Это объясняло, почему мама всегда опекала Алексея больше. Я ушел. Шокированный. Что теперь? Рассказать. Правда. Открытая Сергеем. Жгла, как кислота. Я не мог смотреть на маму без подозрений. Она всегда была тихой, преданной женой. Но теперь я видел трещины. Как она могла скрывать такое? Отец. Строгий. Но любящий по-своему, он не заслуживал лжи. А Алексей? Он знал. Я решил конфронтейшн маму. Вечером, когда отец и брат ушли, я сел напротив нее на кухне. Мама. Кто отец Алексея? Ее чашка упала. Чай разлился. Что ты говоришь? Дима. Но ее глаза выдали все. Она заплакала, рассказывая. 20 лет назад. До свадьбы с отцом. Она встречалась с Сергеем. Он был молодым художником, полным мечт. Но семья заставила ее выйти за надежного мужчину. Когда узнала о беременности, солгала, что ребенок от будущего мужа. Я любила Сергея. Но жизнь. Россия не прощает ошибок. Ее слова были полны боли. Алексей не знает. И отец не должен то. Я обнял ее. Но внутри бушевала буря. Теперь тайна семьи угрожала разорвать нас. Алексей заметил изменения. Что с тобой? Дима, ты избегаешь меня. Я не выдержал. Сергей, твой отец. Его лицо исказилось. Что? Ложь. Но я показал доказательства, старые фото, которые мама дала. Он сломался. Рыдал, как ребенок. Почему? Почему все так сложно? Мы сидели всю ночь. Он признался, я всегда чувствовал себя чужим. Теперь понятно почему. Его гомосексуальность казалась мелочью по сравнению с этим. Но в России такие тайны опасны. Общество давило. Друзья шептались о геях в городе. В новости — рейды на ЛГБТ-клубы. Алексей боялся, если узнают. Меня уничтожат. Я решил помочь. Мы встретились с Сергеем втроем. Он был рад, сынок. Я всегда хотел быть с тобой. Но его жена. Она знает о нас. Мы в разводе скоро. Твист углублялся, Сергей был геем.
Женился по принуждению семьи. Я жил ложью. Как многие в нашей стране. Теперь ясно. Почему он с Алексеем не просто любовь, но и связь крови. Конфликт нарастал. Отец начал подозревать. Почему ты встречаешься с этим Сергеем? Кто он? Я лгал. Но он копал. Однажды он увидел их вместе в парке. Что за херня? Заорал он дома. Мы собрались на семейный совет. Отец бушевал. Ты пидор. И этот твой друг? Алексей дрожал. Да. Папа. Я гей-то. Отец ударил его. Я встал между. Не трогай. Мама закричала. Стоп. Он не твой сын. Вот оно, климакс части. Отец замер. Что? Мама рассказала все. Его лицо стало серым. Ты. Шлюха. Он ушел. Хлопнув дверью. Дом опустел. Мы трое, мама. Алексей. Я, плакали. Что теперь? Шептал брат. Я обнял его, мы справимся. Но последствия были тяжелыми. Отец не вернулся той ночью. Утром позвонил, я ухожу. Это не моя семья. Развод. Скандал. Алексей ушел в депрессию. Я виноват во всем. Сергей поддерживал. Но его собственная жизнь рушилась, жена подала на развод. Узнав правду. В России такие истории кончаются плохо, потеря работы. Острацизм. Я потерял друзей, Петр сказал, не хочу связываться с вашей семьей. Одинокость навалилась. Но в этой тьме родилась сила. Мы с Алексеем стали ближе. Он открыл мне, я хочу бороться за право ЛГБТ. Я засомневался, опасно. Но его глаза горели. Жить в страхе хуже. Мы начали посещать подпольные встречи в Москве. Там я встретил людей с похожими историями, геи, лесбиянки, борющиеся в тени. Одна женщина, Анна, рассказала о своей любви, скрытой от семьи. Ее история эхом отозвалась. Твист нарастал, я осознал свои чувства. Глядя на Алексея и Сергея, я понял, я тоже не нормальный. Вспомнил детские влечения к мальчикам. Подавленные. Алексей. Я. Думаю. Я гейт. Он обнял меня, брат. Мы вместе . Это было освобождением. Но и новым страхом. Теперь вся семья в вихре. Конец части, отец вернулся через неделю. Пьяный. С раскаянием. Простите. Я люблю вас. Но доверие утеряно. Мы начали терапию. Тайна. Россия менялась медленно. Но мы быстрее. После признания отца семья пыталась склеить осколки. Мы переехали в меньшую квартиру, развод мамы и отца ударил по финансам. Москва казалась холоднее, чем обычно. Зима 2026 года была суровой. Снегопады парализовали город. Алексей работал фрилансером-дизайнером.
скрывая свою жизнь. Сергей помогал. Но его развод тянулся. Я продолжал на стройке. Но мысли были далеко. Внутренний конфликт разрывал. Мои новые чувства пугали. Я встречался с девушками раньше. Но теперь понимал, это маска. На подпольных встречах я познакомился с Максимом. Молодым активистом. Его глаза. Улыбка, я влюбился. «Дима, будь осторожен», — предупреждал Алексей. Но страсть взяла верх. Мы встречались тайно. В парках. Кафе. Его поцелуи были как огонь в снегу. Общество давило сильнее. В новости — новый закон, ужесточающий пропаганду. Друзья Алексея пострадали, одного избили в клубе. «Мы должны уехать», — сказал Сергей. «В Европу. Где свободнее точка?» Мама плакала: «Не оставляйте меня». Отец, живущий отдельно, звонил: «Вернись к нормальной жизни». И его слова резали. Климакс нараст, на одной встрече ЛГБТ нас рейдит полиция. Хаос. Крики. Меня арестовали с Максимом. В камере он шептал: «Люблю тебя». Но страх душил. Алексей и Сергей вытащили нас на следующий день. Через связи. «Это предупреждение», — сказал полицейский. Последствия: я потерял работу, босс узнал. Нет места для таких. Депрессия навалилась. Максим уехал в Берлин. «Приезжай ко мне». Разрыв сердца. Алексей поддерживал: «Мы сильные». Но твист: мама призналась, она знала о моих чувствах раньше. «Ты как Алексей». Я видела точь. Ее принятие исцелило. Мы решили бороться. Организовали онлайн-кампанию. Анонимно. Истории россиян ЛГБТ. Тысячи откликов. Но риски росли. Кампания набирала обороты. Мы с Алексеем писали статьи. Сергей финансировал. Мама помогала. Отец молчал. Но угрозы пришли, анонимные сообщения. «Мы найдем вас-то». Страх парализовал. Я полетел к Максиму в Берлин. Там свобода, парады. Открытые пары. «Оставайся», — умолял он. Но Россия звала. Возвращение, встреча с семьей. «Мы эмигрируем все», — решил я. Конфликт с отцом, он пришел. Крича: «Вы разрушаете страну». Драка. Но он сломался: «Я боюсь потерять сыновей». Твист: отец признался, он бисексуал в молодости. Подавил. Простите. Примирение. Климакс: атака на нашу группу. Нас избили. Больница. Но это сплотило. Последствия: мы уехали в Германию. Новая жизнь. Но тоска по родине. В Берлине мы начали заново. Я с Максимом. Алексей с Сергеем. Мама с нами. Отец приезжал. Работа. Друзья. Но ностальгия мучила. «Вернуться?» — спрашивал Алексей. Внутренние конфликты, адаптация,
Язык. Культура. Твист обнаружили. Что Сергей болен, рак. Борьба. Эмоции. Климакс, операция. Страх потери. Последствия, выздоровление. Укрепление связей. Годы прошли. Мы вернулись в Россию тайно, помогая ЛГБТ-сообществу. Семья крепче. Финал. Свадьба моя с Максимом в Европе. Все вместе. Надежда на изменения в России. Эмоции. Размышления. Любовь побеждает.